Же фильма «Стук». Как? Постой, не уходи, мы ждали лета, пришла зима, мы заходили в дома, но в домах шел снег. Мы ждали завтрашний день, каждый день ждали завтрашний день. Мы прячем глаза за шторами века. В наших глазах крики вперед, в наших глазах окрики стой, в наших глазах рождение дня и смерть огня. В наших глазах звездная ночь, в наших глазах потерянный рай, в наших глазах закрытая дверь. Что тебе нужно? Выбирай. Мы хотели пить, не было воды. Мы хотели света, не было звезды. Мы выходили под дождь и пили воду из луж. Мы хотели песен, не было слов. Мы хотели спать, не было снов. Мы носили траур, оркестр играл. В наших глазах крики вперед, в наших глазах окрики стой, в наших глазах рождение дня и смерть огня. В наших глазах звездная ночь, в наших глазах потерянный рай, в наших глазах
Скажите нам, незачем ехать, мы гуляем одни. На нашем кассетнике кончилась пленка, смотай. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. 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 Зайди в телефонную будку, скажи, чтоб закрыли дверь. В квартире твоей сними свою обувь, мы будем ходить босиком. Есть сигареты, спички, Летала. бутылка вина, и она поможет нам ждать, поможет поверить, что все спят, и мы здесь вдвоем. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Слушай, уже